Мы все согласились, подтвердили. Соответственно, никакой цифры здесь не, уже нет. И если сложить только вот эти цифры, о которых мы сейчас с вами поговорили, то у нас получается, соответственно, 20 миллионов долларов, это при э, ставке 1,5% на каждый год. и 3,5 миллион, миллионов долларов, если 11% как вакансия. Собственно говоря, это фактический бюджет киноотрасли прошлого, позапрошлого. В этом году 150 миллионов гривен, да? 114 миллионов, а в прошлом 150. 150. Ну, будем грубо, 150. Эти, цифры, эти цифры фактически 50, 50. такие же, как и э, было держ э, киноотрасли в течение последних лет. Они соизмеримы, да? они адекватны, и если схема будет э, поломана, и мы заработаем вот в рынке, то мы получим, в течение мы, а Национальный центр кинематографии, без Министерства культуры, агентства по кино и так далее, всю измеримую цифру. Но это уже будет совершенно другая история. Да? То есть, почему другая история? Потому что, то, что я говорила в начале, в таком случае... Кино не обслуживает идеологии, кино не обслуживает государственное представление о том, что нужно снимать и чего не нужно снимать. То есть мы попадаем в ситуацию рынка, но Национальный центр кинематографии, я думаю, что здесь нет людей, которые не знают, как он работает во всех странах мира или в европейских странах. В принципе, это экспертная комиссия, то есть схема понятна, питчинги, это все проходили, и на самом деле схема рабочая. Ну, если бы только не было там права единственной подписи, как это сейчас существует Дэшкино. А, только в этом проблема. Если говорить о контроле и прозрачности, эту ситуацию нужно менять категорически. А, то есть экспертная комиссия не может быть дурачьим органом, да, она должна быть органом, который принимает решение. И все. А, дальше. Все, что внизу схемы. Ну, можем поговорить и коротко, только очередь, у меня 10 минут. Соответственно, национальный центр кинематографии дает 50% бюджет фильмов, как всегда, подпустил. Как и у продюсера еще остается головная боль на 50%, естественно. У нас ситуация сложная, но тем не менее давайте да, произнесем это вслух. Да? Возможно, предпокупка телевизионного каналами или участие в производстве. Возможно, как ни странно, займы в банках. Там были прецеденты, а в 90-х, по-моему, в Польше были прецеденты. Собственно говоря, если там это осознанный бюджеты и понятный э, подход, то ну, это, там, малобюджетный фильм, то об этом тоже можно говорить. Есть люди, которые готовы заложить квартиры и дома, лишь бы снимать кино. У них появляется такая возможность. А частные лица закон о меценатстве, в, в том числе, да, и частные лица, и вот говорила о вот, один, который тоже может работать. Что дальше происходит? Продюсер. А -а -а. Да, который создает кино. То есть ну, дальше все понятно. Тетради релизки, на 50% 15% дистрибьюторы, 35% дожи правообладателя. Мы ну, как обычная схема, там, как работает этот бизнес что чем должен заниматься еще Госкино, чтобы закрыть этот вопрос? Естественно, государственные деньги, то есть это абсолютно э, права через Национальный центр кинематографии, в том числе, должна поддерживать, как сегодня Николай и переоборудование кинотеатров, переход их на цифру. И, естественно, распространение кинокультуры, естественно, э, это кинообразование, естественно, международное продвижение кино и так далее. И так далее. Я думаю, что э, вот главное... В этой ситуации перестать думать о том, что ну, вот, невозможно неправильная схема продвижения кино. Я вот вам показала, что это абсолютно возможно. И мы получим на выходе приблизительно такие же цифры плюс минус. А, живой рынок, живая ситуация очень сильно все меняется и могут быть какие-то погрешности. Но если мы начнем а, вот эту схему разрабатывать да, и продумывать, как она может работать, и после этого готовить законодательные акты, закон про кино на основе, например, вот такой схемы, да? где в центре стоит национальный центр кинематографии, то тогда все остальные вопросы ну, будут решаться, потому что они станут вторичными. И мы перестанем наконец-то говорить про то, что какие функции прозрачности и так далее, и кто голова, и как это важно. Это, как по мне, это шаг номер два. Безусловно, об этом нужно говорить. Но нужно поменять мышление, нужно поменять подход. Мы нормальная европейская цивилизованная страна. Мы можем и должны, я считаю, жить по европейским цивилизованным правилам. Так почему вот сейчас взять это и не сделать? Да, это очень трудно. Да, я программа на Ну что? Ну если мы не сделаем это сейчас, будет 2005 год, и мы это не сделаем никогда. Ну Я об этом и говорила, надо разделить. Это изусловно. Это А это так и нет. Не спорю. Я же не говорю, что как бы... Я же призываю, потому что не надо... все Смотрите, я не говорю, что нужно делать. Да, я говорю, что нужно ломать абсолютно права, да, предлагая. Вот я предлагаю такую схему. Хотела бы было бы счастливо, если бы вы высказались, и да, мы начали дискутировать и к чему-то пришли. Спасибо. Вот модератора. Вот давайте без модератора. Можно показать пояснить? Чим займаються кіно, В Я? цій ситуації чи зараз? Ні, ну, вони ж якісь функції, то ви поняли. В цій ситуації, що я пропоную, чи в сьогоднішньому житті? Нинішнє кіно і тот ідеал, про який говорю. Всі нагальні функції, які воно реальні проблеми, які воно вирішує, вони проходять, можливо, це постійний компетент, Вы не морваете структуру. Зараз скинул, скажи. А вы забыли? Ты, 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 кто ты погребающий? А нехай тогда я скажу. Михаил, давай мы дальше Госкино пройдем. У нас на самом от господина Криту, нынешнего сотрудника, действующего Госкино, есть предложение, которое тоже вполне работоспособно. Пусть существуют два этих института. То есть нынешнее Госкино, которое занимается сохранением. Там, ну, то есть, как бы, наследие кинематографического, еще чем-то как бы. А национальный центр занимается исключительно производством, ну, смысле, поддержкой национального производства. Для сохранения а, э. не нужно. Вот. Ну, вот, я вот, расходов, вот, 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 моя позиция да, давайте помочь, могу... извините, по очереди просто Сережа. Да, извините. Лариса, в принципе, вот, вот эта схема национальная, это та же самая схема в вот, ну, ну да, это не открытие, нет, потому что да, здесь да, нет. Это нет, да, нет это это, да, это действительно открытие. Это что происходит? Действительно в центре есть большой украинский центр развития, национальный центр. но каждый ТНЦ, вот. а, значит его задача он э, это механизм э, механизм для того чтобы вобрать в себя различные источники денег и правильно их распределить для всей киноиндустрии, для кинопроизводства и, и в том числе и кинопоказа. Для всей индустрии. Кинопроизводство гибко там, начиная от там начинает вот, вот, отвезти на фестиваль кино. То есть как опять-таки идеальные примеры, берем, берем любой отчет национальных франции. И там этих статьи... Вот...